улице Правды нет больше кривых дорог. Кричат пассажиры в автобусах и троллейбусах. Ура, наконец-то снесли поворотный столб. Собака лаяла. Изменили то место на картах и глобусах. На улице Правды нет больше кривых дорог. Гладко и ровно. Идеально, без камешков. Из третьего дома по шалости чей-то вылетел торт. «Ты прощен!» — крикнул пожилой мужичок на скамейке. «На улице Правды нет ни прямых путей. Закоулок вранья и обиды тупик уничтожены. Радость пришла искренняя, как у детей, а из забот только длинная очередь за чудо-мороженым. На улице Правды нет больше ни прямых путей. Трещины и участки разбитые, мазью алмазной замазаны. Нет больше споров, без страха растет сельдерей. А площадь истины украсили вечными розами. На улице Правды нет больше ни прямых путей. Почтальон впредь не заблудится, поставит доставку непорванной. Аптеку закрыли, на танцы послали врачей, запретили болеть и оформили долголетие. На улице Правды не смеет ходить злодей. Расчищена, днем и ночью подсвечена. Одна богатая бабушка решила жить без дверей. Ее добротой кошка дворовая озадачена. На улице Правды больше никто не играет ролей. Все исполняет то, что им предназначено. Улица эта начинается от порта церквей, а на конце в океаны любви упирается.